тишине ночи под звездным небом человек по имени Ефим сидел у корней могучего дуба, обняв свои колени. Он чувствовал, как его жизнь уходит, как надежда тает вместе с последними остатками сил. Такие моменты заставляют людей заглядывать в самую глубину своей души. Ефим не был исключением. Страдание оставило на нем глубокий след, и он не знал, как выбраться из этого ужасного положения. Одиночество и отчаяние сжимали его сердце до такой степени, что он готов был сдаться, как будто последняя искра жизни угасала. Поднимая взгляд, он заметил, как звезды мерцали высоко в небе, и эта красивая картина внезапно вызвала в нем чувство бессмысленности своих страданий. Он мысленно проклинал судьбу, которая привела его к этому моменту. У него были любимые люди, за которыми он скучал, и мысли о них лишь усиливали боль потери. Все это время его надежда умирала на глазах. Он чувствовал себя выброшенным на обочину жизни. Но в ту ночь все изменилось. Вдруг он услышал звук шагов, тихих, но уверенных. Из темноты выскочил одинокий волк, его серые волосы переливались в свете луны, а глаза светились яркими янтарными огнями. Он был стар, и его морщинистая морда излучала мудрость, пережитую за долгие годы. Несмотря на то, что волк был изгнан из своей стаи, он не проявлял открытой агрессии. Ефим замер в страхе, его сердце забилось быстрее, но волк не бросился на него, не воевал, как можно было бы ожидать. Вместо этого он улегся рядом с Ефимом, словно понимал его боль. Человек ощутил тепло от волка, и вдруг его охватило удивительное ощущение защищенности. Защиту, которую он так долго искал, появилась там, где он меньше всего этого ожидал, в компании дикого существа. Он закрыл глаза, позволив себе ненадолго забыть о своих страданиях. В этом светлом мгновении, несмотря на тоску и одиночество, пришла радость. Он чувствовал, как с каждой минутой его слезы высыхали, и на сердце становилось легче. Когда пришел рассвет, Ефим проснулся от легкой вибрации рядом. Волк дремал, зная, что его присутствие способно успокоить человека. Вокруг них раскинулся лес, завуалированный утренним туманом. Он напоминал ему о жизни, которая продолжалась, даже когда он чувствовал, что его собственное иссякло. Волк расправил свои уши, и ему было слышно, как Ефим вздыхает. Он поднял голову и увидел, как волк смотрит на него своими желтыми глазами. Они светились с настойчивостью, полной нежности. В этот момент они встретились взглядами, и возникло мгновение понимания. Волк знал, что Ефим слаб и что ему нужна помощь. Ефим был парализован от страха и слабости, но волк не оставил его в беде. Поджимая передние лапы, он подошел ближе к Ефиму и сделал легкий толчок своим носом, указывая на направление к ближайшему лесному ручью. «Что это за зверь?» — думал Ефим, наблюдая за ним, пока тот с упорством заставлял его следовать за собой. В такие моменты жизнь требует от людей смелости. Ефим с трудом поднялся на колени. Боль пронизывала его тело, но волк не сдавался. Он настойчиво подталкивал его к ручью, как будто знал, что каждый шаг — это шаг к жизни. Наконец, собрав все свои силы, Ефим пополз за волком, к ручью. Добравшись до него, он сложил ладони и набрал немного воды, но руки дрожали, и он не мог довести ее до губ. Волк понял это и, используя свои навыки, подошел и прижал морду к воде, позволяя каплям стекать к губам Ефима. Он осознал, что связь между ними становится чуть более глубокой, и каждый глоток, который Ефим с трудом принимал, как будто соединяли их сердца. Каждый раз, когда волк подносил капли к его губам, Ефим ощущал, как вот-вот опять обретет контроль над своим телом. С каждой каплей он чувствовал, как жизнь медленно возвращается, а силы восстанавливаются. Он стал размышлять, настолько невероятно это происходящее. Волк, который был диким существом, стал его спасителем. После того, как Ефим напился, он почувствовал облегчение.
Но его голод все еще оставался, и вскоре волк вернулся в лес, чтобы добыть еду. Он не оставлял своего друга одного, остался рядом, демонстрируя связь с ним, которая выходила за рамки их обстоятельств. Ефим не мог поверить своим глазам, когда волк вернулся с небольшим кроликом в зубах. Этот жест был настолько простым, но значительным. Ефим почувствовал, что, несмотря на свои страдания, он не одинок. Вместе они выжили, и когда волк принес ему еду, Ефим был тронут до глубины души. Он не смог удержаться от слез, понимая, как ценно то, что волк совершил. Но с каждым вздохом над ним нависала новая угроза. Вскоре, когда ветер задул с северо-востока, в лесу затихло все. По звукам и запахам, которые раздавались из среды, Ефим понял, что рядом есть кто-то еще. Громкий звук раздался из леса, он закрыл глаза и почувствовал запах земли и дерева, но в то же время осознал приближающуюся угрозу. Это был медведь, шатающийся по лесу, почувствовавший уязвимость человека. Ефим, зная, что не в состоянии убежать, закрыл глаза на мгновение, ожидая неизбежного. Но вдруг отпечаток сильной тени закрыл собой солнце. Это был волк, который возник словно из ниоткуда. Он был грациозен и беспощаден, когда быстро встал между Ефимом и медведем. Этот могучий зверь, который только что добыл еду, забыл о своей сытости и, не думая о своей страхе, закрыл собой человека. Высокий и мощный, он смотрел в глаза медведю, демонстрируя свою храбрость и готовность защитить Ефима. Ефим, замерев от страха, не знал, как поступить. Его сердце переполнялось несостоявшейся надеждой и растерянностью. Он наблюдал за тем, как волк смело противостоит опасности, и это придало ему сил. Он почувствовал, что между ними возникла невидимая связь, как будто волк, рискуя своей жизнью, стал символом той силы, которая всегда жила в его сердце. Это было больше, чем просто сплоченность между человеком и животным. Это было проявление истинной дружбы и преданности. Волк, продолжая рычать, наступал на медведя, а тот, почувствовав очевидную угрозу, в конце концов отступил. Обратно в лес медведь унес свое величие и инстинкты, оставив в покое двух странных попутчиков. Ефим, переполненный благодарностью, расплакался, осознав, как много для него значила жизнь этого храброго волка. Каждая вершина страха стандартно потерялась, и он почувствовал себя вновь живым в присутствии этого существа. В тот момент связь, возникшая между ними, стала путеводной звездой, посылающей луч надежды в туманность отчаяния. Тем временем в деревне, где жил Ефим, его сосед Григорий стал беспокоиться, когда Ефим не вернулся дольше обычного. Прошло уже больше суток. Григорий знал, что у Ефима была непростая жизнь, и возможности разлатов становились все более вероятными. Прихватив охотничье ружье, он отправился проверить дом Ефима. Войдя в его хижину, Григорий увидел только Марфу, жену Ефима. Выглядела она задумчивой и озабоченной, ее взгляд был полон тревоги. «Григорий, Ефим, он...» — тихо произнесла Марфа. «Он не вернется ко мне, я только что похоронила его». Григорий почувствовал, как его сердце сжимается от боли. Он отрицал это. Существовал внутренний импульс, который подсказывал ему, что Ефим в опасности. Он знал, что не может допустить, чтобы его сосед был брошен живым в лесу, и решил собрать группу для поиска. Долгожданная судьба, глядя на Марфу, заставила его поспешно предупредить остальных жителей. Небо затянулось темными облаками, предвещая сгущающуюся тьму и страх. Собравшись в поисковую группу, жители деревни поспешили в лес, готовые преодолеть любое сопротивление, которое может возникнуть. Однако, погружаясь все глубже в опасность, они испытывали страх и тревогу. С каждым шагом влажная земля под ногами казалась ожившей, кругом раздавались шорохи дикой природы, которые поднимали волосы на затылке. Между ними многие чувствовали некое предчувствие, будто лес стал полем битвы. Вокруг их головы кружили волки, которые, возможно, ждали, когда случится беда. Но Григорий, будучи полон решимости, продолжал двигаться, понимая, что время на исходе, и искать своего друга было необходимо. Наконец, на поляне, при свете тусклого света, они увидели слабого, но живого Ефима, без сил лежащего у корней могучего дуба под надежной охраной огромного серого волка. Сцена была довольно сюрреалистичной. Человек, облаченный в тьму, и волк, излучающий свет мудрости и силы.
Григорий остановился, прося остальных подойти ближе, но он знал, что волк охраняет его друга. Ефим быстро успокоил волка, и в этот момент он продемонстрировал такую же силу, как и зверь. Чувствуя симпатию, он разрешил Григорию подойти и предложить помощь. Присутствие волка создавало непреодолимый барьер. Он не отступал и не пугал присутствующих. Он охранял своего сверстника с добротой и верностью, словно зная, что именно это должно произойти. Когда мужчины строили носилки, чтобы перенести Ефима, волк остался рядом, следя за каждым их шагом. Тишина, которая царила вокруг, была обманчивой, но в то же время она была наполнена надеждой. Они с осторожностью подняли Ефима на носилки, используя смекалку, чтобы сохранить его тело в покое и безопасности. Шумные разговоры и крики вокруг затихли, уступив место тихому ожиданию, которое может предсказать только природа. Когда процессия наконец достигла деревни, горожане были шокированы и разгневаны, увидев изможденного Ефима и волка за его спиной. Группа пыталась понять, что произошло, когда один из жителей закричал: «Кто позаботится о нем? Что он там в лесу забыл?» Марфа, увидев мужчину, которую она считала предателем, не смогла скрыть свою печаль. Она поняла, что ее сердце разбито от горя и стыда. Окруженная обвинениями и насмешками, она расплакалась и не выдержала их. Она была изгнана из деревни, и ее слова, которые когда-то имели значение, остались невидимыми для всех. Когда она ушла, жители деревни снова обратили свое внимание на Ефима. Григорий и другие мужчины медленно, но уверенно понесли его домой, их внимание сосредоточилось на его здоровье. Никто не мог знать, что его потеря и изоляция раскроет настоящую силу жизни, настоящую искру, которая жила в нем. Целительница по имени Арина, известная своим опытом в исцелении, приезжала работать с Ефимом, который находился в критическом состоянии. Ее уверенные руки и умелые движения были необходимы, чтобы помочь восстановить его силу. Окруженная незнакомыми ароматами, она тщательно ухаживала за ним, применяя травяные сборы, подчеркивая важность согревания его тела и души. Вся деревня объединилась, чтобы поддержать ее усилия, принося тепло в дом в трудную минуту. В то время как Ефим с трудом находился между жизнью и смертью, время шло, а волк оставался рядом, охраняя своего друга. По мере того, как дни превращались в недели, жители деревни начинали замечать, что волк оставался спокойным, познавая все вокруг. Его присутствие стало символом надежды и верности, а жители деревни начали видеть в нем защитника. Он стал свидетелем исцеления Ефима и верой для всех тех, кто был потерян. Серый волк когда-то вызывал страх, но со временем он стал частью жизни деревни. Он начал принимать пищу, оставленную Григорием, и со временем люди стали привыкать к его присутствию. Благодаря усилиям волка и доброй заботе Арины, Ефим постепенно начал восстанавливаться. Во время лечения Ефим пережил настоящий прорыв, когда незаметно пошевелил пальцем. Это было маленькое движение, но жест, означавший первый шаг к его выздоровлению. Жители деревни радовались его успехам, приписывая его силу преданности его спутника-волка. Когда наступила весна, жизнь вновь вошла в его тело, и с каждым днем его сила возрастала. Ефим продолжал бороться за свое здоровье и в конечном счете добился невероятного успеха. Он стал самостоятельным, устанавливая глубокую молчаливую связь с волком, которая никогда его не покидала. Этот опыт наполнил его духом, который был сильнее любых страданий, с которыми он столкнулся. Когда Ефим полностью восстановился, он начал гулять с волком. Это была вечная привязанность, основанная на любви и крепкой дружбе. Его духовная связь с природой ощутимо преобразила его, и жители деревни видели в нем не немощного старика, а символ стойкости и силы. Люди начали говорить о нем как о мудром человеке и уважаемом члене общества, кто не только появился после своего тяжелого испытания, но также наделил силу своим сопереживанием. Каждый день они проводили вместе, наслаждаясь мирным временем на природе. Ефим размышлял о прошлом и устанавливал глубокую связь с волком, который стал частью его новой жизни.
Лес стал для них вторым домом, где они могли любоваться красотой мира и делиться своим опытом. Ефим научил волка ловить рыбу, а тот, в свою очередь, приносил ему ощущение свободы. Каждый раз, когда он ловил что-то, его волчья гордость незаметно передавалась Ефиму. Эти прогулки стали настоящим символом их единства. Прошел год трудностей и исцелений, и Ефим превратился из хрупкого человека, обремененного болью, в мудрого и способного человека. Он стал заниматься изготовлением игрушек и рыболовных снастей, сохраняя при этом глубокую связь со своим стареющим товарищем-волком. Чувство ответственности, которое возникло между ними, придавало обоим сил, чтобы не терять надежды. Время шло, и их дружба становилась все более прочной, как сталь, отшлифованная стрельбой грубого времени. Тем временем судьба не обошлась милостью с Марфой, которая осталась изгнанной и бездомной после изгнания. С течением времени она сталкивалась с мрачным существованием, искала убежище в соседних районах, но встретила лишь страх и презрение из-за своего прошлого. Живя в лесу, она терпела одиночество и страх, ища еду среди кореньев и ягод. Каждый день ее сердце становилось все более пустым, и одиночество переполняло ее. Жизнь Марфы была полна страха, и единственным, кто оставался рядом, был ее собственный душевный страх. Она ощущала себя невидимой даже для диких зверей, которые раньше пугали ее до смерти. Однако одна судьбоносная встреча со стайкой волков изменила ее жизнь навсегда. Стая приближалась медленно, и страх охватило ее, когда она заметила их глаза, полные торжества и охоты. К ее удивлению, волки не стремились к ней, не нападали. Они отошли, оставив ее в одиночестве. В этот момент она поняла, что ее собственное недоверие и страх стали ее клеткой. В ту ночь ей привиделось, как волки готовы были напасть. Но когда она проснулась, в ее душе зажглась искорка надежды. Собираясь с духом, она встала. Она выжила, и это дало ей новую возможность изменить свою жизнь. Однажды, когда звезды снова упростили свои сияния, Марфа решила вернуть себе ту жизнь, которую упустила, и попытаться воссоединиться с той страной, которую когда-то покинула. Она решила отправиться в путь, обретая мужество и достоинство, чтобы вернуть свое место в обществе. Теперь ее желание было сильнее страха, словно волчья стая предвещала новую жизнь. Но судьба, как известно, не всегда оставляет место ожиданиям. По мере ее пути через лес она столкнулась с испытанием. Мир стал более суровым, чем прежде. Она поняла, что ее пребывание в одиночестве в последние месяцы привело к тому, что она потеряла хоть какое-то уважение в глазах окружающих и относительно саму себя. Тем временем, пока Ефим и Волк продолжали свою дружбу, легенда о них постепенно стала заниматься местными жителями. Каждый вечер рассказчики у костров делились историями о той необычной паре, человеке и волке, которые преодолели свои различия и научились понимать друг друга. Они часто вспоминали, как дыхание природы снова наполнило жизнь в Ефима, и это создало неоценимую связь между всеми живыми существами. И хотя Марфа искала путь к восстановлению, Ефим и Волк становились все более известными, как символы надежды и восстановленной веры. Их история была важной темой обсуждений, а люди учились, что настоящая дружба может прийти из самых неожиданных мест. Эта история о сострадании переплетала чувства тех, кто снова нашел надежду и признание. Однажды, когда весна вступила в свои права, поплыли слухи о возвращении Марфы. Она вновь вошла в деревню, полная смелости и готовности изменить свое существование. Люди, уставшие от своих самих теней, решили встретить ее с состраданием. В их судьбах оставались ее истории и ненависть, которые теперь остались позади. Постепенно жители начали принимать ее обратно, и мир возвращался к прежним порядкам. Однако важно было помнить, что каждый несет свою историю. Судьба тех, кто когда-то страдает, может в конечном итоге стать самой красивой легендой.
Кругом леса, освещая воскресенье, наконец звучал новый аккорд. Сотоварищи находили поддержку даже в самых трудноразрешимых обстоятельствах. Легенда о Ефиме и Волке постепенно наложила свой отпечаток на деревню, и всякое упоминание их совместного испытания и неизменной дружбы стало любимой притчей, подчеркивающей силу сострадания и преданности, превосходящей все виды. Эта история продолжала жить, освещая жизнь других и заставляя их задумываться о настоящих ценностях – любви, поддержке и верности друг другу, невзирая на обстоятельства. И живя в сердце каждого, эта великая дружба стала символом надежды для всех, кто нуждался в утешении.